Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Ах, попался! Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он? Черт! Что за шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Громко. Что там случилось? Не забудь вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула. Моя нога! Что за шум? Так,
Погоди-ка. Здесь кто-то был? Видимо, показалось. Зачем ты это сделал?